У нас повезло, что у нас просто есть нулевой этаж. Мы в это время находились внизу в подвале. Ну, естественно, было громко. Ребенок очень сильно испугался. Но ну, поддерживали друг друга, молились. Слава богу. Ну, пост ну, не пострадали ни физически. Ну, внутри там попадали зеркала, люстры, поторвали стекла, окна. Слава богу целые. Так что вот так вот. Ну, страшно, страшно. Сейчас. Я была дома, я живу здесь. Мы не успели вообще среагировать. Это было, ну, пять мощнее. Я первым делом побежала детей укрывать. Потом мы не могли вывести, потому что прилет был здесь, а конюшня у меня за, начался пожар. Когда уже там была дырка, мы кого успели вывели. У меня одну лошадь убила, черная лошадь сильно пострадала, но вызвали вовремя ветеринара, все обработали, порвала ей артерию. И там с одной стороны у нее ожог, ссадины, раны, ну это такое бытовое Ну что, все, все что положено, все детство, все, больше нет ничего И Это не просто были лошади, это, ну, во-первых, это любимица детей все, все лошадей моих знают, ну я работаю в городе с 2004 года То есть это лучший прокат в Одессе это были самые ухоженные лошади, ну, то есть здесь вся положена жизнь. Они никогда ни в чем не нуждались, у них всегда было самое лучшее сено, самый лучший корма. Что теперь делать, я не знаю. Сейчас мы находимся на Прильоті, де дуже жахлива ситуація сталася для всього міста. Це перша ситуація, коли Російський мір прийшов боротися не проти військових, не проти армії НАТО, а проти коней, проти звичайних цивільних людей, проти людини, яка з молоду, з дитинства займалася тим, щоб допомагати людям, допомагати дітям, надавати епітерапію, підтримку моральну, психологічну. І сьогодні вона все втратила. Дві самі закохані лошаді, які сьогодні одна, на жаль, загинула, друга пострадала. І ми бачимо, що, що шокується позаду. Ми стоїмо, воно горить, догорає. Ми, як федерація, підкладаємо плече. Сьогодні згуртувалася, вся наша команда як ніколи домовилися з клубом Стец. Всі коні, останні коні вони їдуть туди. Корма тощо, що ми готові підтримувати. Зараз вже їде Батман, але знаєте. Ну, від себе особисто хочу сказати. Це були коні, а могли бути діти. Це були коні, а могли бути люди похилого віку. І знаєте, куди вони стріляють? От русський мір прийшов нас спасти. Від чого горіти вам в пеклі? Україна переможе! Слава Україні!

А вот это вот здание, это сами стали, да? Ну, это да, это дети сами строили, сами добивались. Это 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 ужас. Это когда все трещит, это все гудит, это все бахает, в окна вылетают, все на голову рушится, люстра разлетается, вообще в клочья прямо на голову. Это, это очень страшно. И каждый раз это столько было прилетов, и каждый раз ты боишься или выйти, или не выйти, потому что вообще непонятно, что вообще делать дальше. Или забиться под кровать, или выбегать. А куда выбегать, когда со второго этажа сыпется стекла прямо сюда. Вот мы сейчас поубирали это все. Жутко, очень жутко и очень страшно. Не дай бог это кому-то еще раз пережить. Это просто. Слава Богу, что я жива осталась и что у меня хотя бы хоть какая-то еще крыша осталась. Окна, это, конечно, тоже. Но главное, хоть крыша над головой, и мы живы остались. Это самое главное. В окно. Это, угу. вот наверное, когда да? Ну скинула. скинула оттуда. А да. ну угу. Это спасенный мной пес, их два брата. Оба жили у Паши с Юлей. И, к сожалению, попали вот в эту ситуацию. Одного вот мы, прошло сколько времени, вот только что нашли, второго, к сожалению, найти мы до сих пор не можем. Будем надеяться, что он живой, что он не пойдет. Я бачу, ну, в да, он, он в шоковом состоянии. Да, он в контузе. Все, вот он трясет. Ну, получается, блядь, им больше надо было людям вред какой-то сделать, чем там... Есть у вас какие-то цели, что-то такое? Тут в курсе. Они то убегут, а люди тут куда убегут? Ну, mm, блин, честно, я до сих пор вот это... То, что понимаю, что дочка могла быть дома. Да я, честно говоря, вот даже на камеру, вот это, блядь, дунье ебаное. Да если бы с дочкой, не дай бог, что-то бы было, я бы любого, кто сказал, кто за вот эту херню, кто поддерживает, резал бы и мне что посадили вы. Пошила. Трещины по квартире пошли. Вон трещина какая пошла по стенке. И вот тут тоже. Смотрите, вот, здесь у детей. Шкаф вывернула с вещами, окна поворачивала. Трещины он пошли по потолку, по стенам везде. А где вы стояли в этот момент? Я была около своей квартиры там, напротив. Я стараюсь вот, мама, вот, живет у меня на а я через двор и стояла там в квартире была как раз сидела когда началось все, все дети успели выскочить к соседу а я не успела я дверь закрыла благо что она у меня бронированная дверь не пострадала И я там засела и пролетела а уже когда сюда прилетела я уже была у соседа ну, как она пережила стресс, стресс пережила я люблю...